Орбитальный сварочный аппарат Tate — это точность, которую требуют заводы по производству полупроводников. Он обеспечивает бездефектную сварку труб малых диаметров, идеальную для сверхчастых сред и минимизации частиц. Каждый сварной шов идентичен предыдущему, а автоматическая запись параметров облегчает контроль качества. Tate — стабильность, которую можно верифицировать. Свяжитесь с нами сегодня и поднимите ваш технологический процесс на новый уровень.